все. Ну что? Ура! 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 Опа! Что, в любую сторону можно прыгать, нет? Нет, нет. В одну сторону, Здесь смотри. Детей приберите! Вот здесь детей быть не должно! А музыка-то где у нас? Да все вообще поиграем. А детям можно... Сейчас он тянет и прыгает. Если попозже, когда ты поменьше. Попозже. Отча! Ну, давай. И аккуратно вот, вот через левое, да, к маме. Вон туда, иди вон туда, с той стороны. Опа! Молодец! Пробегай, пробегай. Уху! Оп, молодец. Так, окей. Молодец. Пока нет! Иху! Опа! Полет такой шикарный. Туда. Пробегаем, убегаем с трассы. Так не надо. Оп, молодец, первый раз есть. Еще 8. Обратно возвращайтесь вне круга! Молодец. Мешайте прыгать! Опа! Опа! Ничего себе, вы молодцы! Какой полет был! Так, отходим. Так, пробегаем. Что-то уже все весовые категории прошли в этом состоянии. Прыгать пойдешь? Прыгать пойдешь через костюм? Нет? А с нами пойдешь?